Например, печь можно облицевать крупными декоративными каменными плитами или изразцами ручной работы. Индивидуально для вас мы спроектируем разные виды оформления печи, выбрав для облицовки белые или черные глазурированные изразцы с художественной росписью. У вас есть вопросы о нашей продукции? Наши специалисты с удовольствием ответят на все ваши вопросы. Понравилось видео? Тогда подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии под видео и поделитесь видео с друзьями, а мы сделаем еще более крутые видео.